ездил на автомобиле, что-то загремело. И загремело звенящим звуком таким, именно на ямках. Едешь, как будто ведро с болтами, не знаю, даже пустое ведро с гайкой. Звенит жестко просто. Значит, снял колесо, чтобы посмотреть поближе, в чем проблема. Но проблема оказалась в нескольких вещах. Номер один — это колодки. Вот они звенят. То есть, когда на ямку наезжаешь, они трясутся. Здесь стоят специальные такие зажимчики, вот одного нету. И, соответственно, колодки болтаются. Вот, звенящие. А еще одна, это вот эта защита. Вот. Вот. Реально как ведро с болтами звенит. То есть, на самом деле, все довольно просто получилось. То есть, если что-то зазвенело, сразу не надо бросаться в панику. Надо идти от простого к сложному.